слухай, арестовали э, гладкого заместителя, и уже у Курске, тут уже он сколько, сколько тут, уже сколько наворовал, уже в Курске. Его собрали в Курск. Вот это такое. На одну пенсию не, не мать их денег, а на все остальное в них да, ничего не сделаешь. Заболеваемость в России за неделю выросла на 63%. Начинают там у нас быть. И Крис чую, что у нас такие беспилотники, у нас такие беспилотники, а что у нас... Да, ничего не предпринимается. И главное, что наша область, вот этот, вот, когда центр раз было, я Казина была тоже в центре, так Москва показала, а то даже не вспоминают.